интересно и необходимы. Путь развития. Путь созидания. Путь реализации себя. В самом важном деле на Земле. В помощи людям. Сегодня в Украине величина получает чуть больше 23 тысяч людей. Пусть оно не всегда в качестве мы пытаемся эту ситуацию изменять, менять ежедневные основе добиваться качественного лечения. Но в общем оно доступно. Нам предстоит еще многое сделать, чтобы каждый, кому необходимо лечение в Украине, мог его получать. Или лишь только потом пошли первые проекты по приверженности, первые проекты по уходу и поддержке, Первые проекты в нашем регионе пошли у нас и делались с нами, которые сейчас служат образцом и моделью для многих организаций, и не только в нашем регионе. Это все сделали вы, сидящие в этом зале, и те люди, которые сегодня оказывают услуги у себя дома, в спеццентре, в детском центре, в комьюнити-центре, Значит, позитивного чоловіка, тому можна та інмає допомоги. Мій виступ буде спрямований саме на висвітлення значущих моментів в житті мережі. От перша позиція. Внесення пропозицій щодо діяльності організації. Я можу сказати, що основний пріоритет всеукраїнської мережі це доступ до антиретровірусної терапії через зменшення ціни на препарати і забезпечення максимальної кількості хворих лікуванням. І ця межа, і ця ціль, ця мета досягнута. Сьогодні терапія отримує понад 23 тисячі хворих. Чи треба пояснювати, що ви. И мы сберегли жизнь для этой количества людей. Я пришел в эту организацию по одной простой причине. Потому что мы все находились в таком положении, что мы умирали, у нас не было лечения и, по сути, защитить здесь некому было. Я считаю, что всеукраинская сеть людей, живущих с ВИСПИДом, это по-настоящему единственный голос. И она должна быть настоящим защитником в этой стране право ищущих позитивных людей. Сегодня у нас в этой стране около 9 тысяч людей не получают лечение. Я надеюсь, что через год, когда мы соберемся на этой конференции, вот этот координационный совет скажет вам, что они выполнили свою задачу, эти люди вылечились. Как минимум, морально они сделают все для того, чтобы это произошло. Чтобы в Украине такое понятие, как очередь на антиретровирусную терапию, исчезло. Я понимаю, что существуют задачи ну, сложные. Вполне вероятно, они могут быть неосуществимыми. Но очень важно, Сделать все ради того, чтобы этого добиться. Очень важно максимум приложить усилий, чтобы люди, по идее интересы которых мы представляем, знали, что за них борются в этой стране. Если просто говорить простыми словами, когда мы пришли, несколько профессионалов начали работать с, с членами мережи, с главой координационной рады, с координационной радой, Перед нами взагалі просто стояло завдання втілювати якісь, а, іноді нам здавалося, божевільні ідеї. У mm -hmm. Володимир Олеговича була ідея, коли я прийшла в 2003 році, в нього була ідея, він казав, я дуже хочу, щоб мережа надавала гранти, от так як альянс, або так, як аутрпат, або так, як USAID. І я думала, боже, як воно таке може статися? У нас офіс там троє людей чи п'ятеро людей, коли я прийшла. Good. Але не досталося. Тоді він казав, я хочу, щоб по всій Україні були громадські центри. От я бачив якийсь громадський центр в Німеччині Ейцхільфе, і там от вони надають такі всякі послуги цікаві, і, і, і діткам багато, і, і там профілактику трансмісії. І мені хочеться, щоб це все було у нас так само. А, і ми це втілювали. Я хочу підкреслити про те, що насправді дуже багато процесів. Які е, були зроблені, е, які зараз нам здаються рутинними, тобто те, що ми робимо так повсякденно, вони в 2003-2004 роках були абсолютно новими і і це було зроблено завдяки тому, тому що в центральний офіс прийшла дійсно ті люди, які е, переживали, які е, хвилювалися, які е, дуже від, віддано працювали, якби на той момент саме на створенням тих процедур, і тих політик, які наразі перебувають в мережі. Наша организация очень важна каждому члену, который много делает для организации, сказать спасибо. Это одна из форм выразить благодарность за большой труд, который делают люди. Питання від голови комітету Верховної Ради України з питання охорони здоров'я Тетяни Бахеєвої, яке я хочу прочитати всім гостям. Від імені Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, а також від себе особисто щиро вітаю вас з 10-ю річницю заснування всеукраїнської благодійної організації, «Всеукраїнська мережа людей, які живуть звідти». Висловлюємо вам своє глибоке шанування і велику подяку за той внесок. Справу, протеки, башир, минус, лиду, ну, я никогда не хожу с такой радостью, как я когда э, хожу на встречу с, э, с друзьями с Серживе. Спасибо всем вам, что вы делаете так, чтобы я стал лучше людей. Здравствуйте. Ну, я поздравляю от имени Глобальный фонд. Сейчас стали большие дети. Маленькие да, дети, маленькие куда-то Спасибо. Этот букет-шарик, воплощает в переплетение четырех цветов альянса и сетили, альянс Значит, поскольку мы не нашли, к сожалению, синих роз, это такие говорят, это оранжевые розы в синем таком оформлении, плюс зеленые цветочки в цветах альянса и красная ленточка маленькая, плюс шарик. уникальная штука. Многие фотографии действительно являются редкостью и раритетом. Часть из них отображает события десятилетней, девятилетней давности, потому что более свежие события у всех в памяти, на виду, на слуху. это действительно подборка фотографий, которая наглядно доказывает, что мы 10 лет вместе. Я хочу сказать вам огромное спасибо что за все за эти годы. Сколько судьба меня привела весь сервис, я как врач ни разу не усомнилась в том, что это очень нужно, и это архиважно. от имени целой армии, почти 3000 сотрудников службы СПИДа Украины, эти те люди, которые рядом с вами каждый день, это те люди, которым вы в свое время помогли посмотреть на проблему вашими глазами. И это те люди, которые обеспечили сегодня 22 тысячи пациентов на антиретровирусной терапии. 10 лет назад, когда мы вместе это начинали, нам казалось это невозможно. Сегодня мы говорим о том, что этого недостаточно, мы готовы идти вперед, являясь лидером в этом движении, как уже было сказано, благопожаемым Оливье и нашими друзьями, не только в Украине, но и в нашем европейском регионе. Я хочу сказать вам спасибо огромное за личную мотивацию заниматься этой проблемой. Я хочу сказать, что для меня большая честь, большая радость поздравить такую организацию, как Сеть людей, живущих с ВИЧ, с десятилетиями, но это уже юбилей. Но на самом деле, такой период, когда уже можно говорить о пройденном пути. И что я хочу сказать? Я хочу сказать, что рада приветствовать вас горжусь, что в Украине есть такая организация. Я уверена, что ни одно дело нельзя сделать без людей, которые сами включены в проблемы. И я очень рада, что вы сами осознали и поняли, и делаете все, что для того, чтобы ваша жизнь была в ваших руках. Я хочу всем сказать большое спасибо. Я счастлив, что мы такая сильная команда. Я хочу, чтобы вы все знали, что наша, ваша работа сейчас для всего мира является эталоном. Эталоном деятельности сообщества людей, живущих в свете. Вы образец, вы лучше. На вас сейчас равняется весь мир. Спасибо вам.